أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. Войди, как родственник к родне. Открой нам хижину, Агаза. Вот гостя нам судьба послала. На нашем доме, без сомнения, по силе Божьей благодать. Посмотрим, сколько тебе умения знакомца нового принять. Мир путнику под сенью крова. Мир и тебе, и будь здорова. С детьми и мужем много лет. Кистины, кровник вам известный, ночует у Джохолы здесь, но мы пока еще не слабы, не вражью кровь заставим течь, а коль не так, пусть носят бабы, а не мужчины, щиты мяч. Чей гость тут связан, чуть живой? Зачем, презрев закон старинный, вы надругались надо мной? Джохола смотрит, и сомнение закралось в грудь его на миг, и погруженный в размышление, перед толпой он полик. Вот я каков, звея Даури, нам грохотало из-за гор. Какая злость кипит в Хирсури, известно людям с этих пор. Наполнил нашими стадами шалахевсурские луга. Он враждовал и дрался с нами, и поднимал на нас врага. Зачем позоришь ты, несчастный, себя, свой дом, свою жену? И в слепоте своей опасной с ним делишь трапезу одну. Так пускай вы правы. Но все, что вы сказали мне, еще не повод для расправы, и вы преступники вдвойне. Сегодня гость он мой кистиный, и если б море крови был он должен мне, здесь нет причины, чтоб горец гостю изменил. Ну и тебе не будет сладко. Связать недолго наглеца, коль родового он порядка не уважает до конца. Пока, добравшись до Хевсура, мы не виним тебя всерьез. Ты из-за этого, Кяура, враждуй с братьями, как пес. Кистины, вы смещались прахом все то, что свято для меня. Я перебью, клянусь Аллахом, всех вас, хоть вы мне и родня. Законы крови презрели, о, будьте прокляты навек! И вот Джохолу повалили, и окружив со всех сторон, веревкой накрепко скрутили, пока меча не вынул. Нам смерть страшна, но коль случится, чужой увидит нам конец. Любой на место казни мчится и наслаждается глупец. Поскольку извергов я знаю, которые в великом зле, телом безоблачным сияя, спокойно ходят по земле.
Есть за аулом холм унылый, ручьями выжжены дотла. Там, погруженные в могилы, спят львиносердые тела. Вода их влагою омыла, кора их глиной облегла. Под сводом каменного гроба сердца не бьются храбрецов. Земли жестокая утроба снедает кости мертвецов, стирает облик человечий со всех, кто яростен и смел, не дрогнул духом перед сечей и, вынув меч, не оробел. Дарла, забудь свои мучения, Дарла, взгляни перед тобой. Стоит сегодня все селение, и вместе с ним убийца твой. Его, как жертву в мир загробный, мы бросим к телу твоему. Дарла, забудь свои мучения. Дарла, взгляни, перед тобой стоит сегодня все селение, и вместе с ним убийца твой. Его, как жертву в мир загробный, мы бросим к телу твоему. Пес, пес будет жертвой басурману. Пес, пес будет жертвой басурману. Признай, проклятый господина, будь жертвой нашего Дарлы. Пес будет жертвой басурману. Смотрите, люди, в час кончины он даже глазом не моргнул. Признай, проклятый господина, будь жертвой нашего Дарлы. Пес будет жертвой басурману. Дарла, забудь свои мучения. Дарла, взгляни перед тобой. Стоит сегодня все селение, и вместе с ним убийца твой. Его, как жертву в мир загробный, мы бросим к телу твоему. Пора убийце сумасброду в могильную спуститься тьму. Признай, проклятый господина, будь жертвой нашего Дарлы. Пес будет жертвой. Пес будет жертвой. Жизнь угасает, кровь струится. Звиадаури умирал, но сердце храброго убийца не подчинил ни за Бога. Аллах свидетель, знаем сами, что совесть у него чиста. Достигли кисты цели, пронзая горло храбрецу. Не удалось им, как хотели, обед состряпать мертвецу.